Даст четверо Ты, Бог Господи, веси нам. Благословен гради во имя Господне, исповедайтесь, Господи, веку благ, яко век милость Его. Бог Господи, веси нам. Благословен гряды во имя Господне. Обещайте мне души, я именем Господне представляться им. Благословен гряды во имя Господне. Умру, но же буду, повем дела Господне, камень Божий непригожий здесь души. Сей бысь во главу угла от Господа бысь и издивен на честях наших. Бог Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Заступнися усердная, Мати Господа Вышнего, за всех молящих Сына Твоего, Христа Бога нашего, и всем творящим спасися, державный Твой покров прибегающим, всех нас заступи, Госпоже Царице и Владычице, иже в напастях и в скорбях и болезнях, обремененных грехами многими, предстоящих и молящихся Тебе, умиленную души, сокрушенным сердцем, пред пречистым Твоим образом со слезами и невозвратной надеждой Ему щик на Тя, избавление всех зол, всем полезное даруй. И все спаси, Богородице, Деву. Ты боиси божественный покров рабом Твой. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Пресвятая Богородица, спаси нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне, и присно, и во веки веков, аминь. Спаси его от бед, рабы Твоя Богородице, яко все по Боге к Себе прибегаем, яко в нерушимой стене и предстательству. Призри благосердие, Всепетая Богородице, на мое лютое телесе возлобление, истили души моей паки, паки, миром Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. И святую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу, Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга весь живот наш Христу Богу предадим. Ты бысти Царь мира и спас душ наших, и Тебе славу высылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Избранной Oh,
Ангел предстатель послан бы срещи Богородице, радуйся, егда Бог Слово, воплощавшийся в утробе Ея, и мы грешние, прославляющие явление чудные иконы, и божественного младенца Спаса Христа, с умилением вопием благодатней, радуйся, Бога избранная Траковице, радуйся, Мати Божия, радуйся, Царице небесе и земли, радуйся, светлая Церкви небесное земное украшение, радуйся, ангелы чтимая, радуйся, певаемая Церефим, радуйся, светлое пророческое сбытие, радуйся, апостолов похвало, радуйся, мученическое исповедание, радуйся, преподобных венчий, радуйся, праведных веселье, радуйся, грешных упование, радуйся, заступницу усердная, рода христианского. Радуйся, заступнице усердная, рода христианского. Видящий все непорочное с высоты небесного жилища своего, и где же Сыном Твоим славе пребывающий, скорбь рабов Твоих в новопресвященном граде, як гневного ради Божия посещения вера Христова поругаема бывает агарьинским зловерьем, благоволила и съявить икону свою, чудесы ю прославляющие, да утверждаемый знаменями Твоей я благодати, христолюбивые люди верно вопиют Богу. Аллилуйя! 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 Разум трикратного явления Богоматери, мудрая Траковица, разумейте, ищущие, тече ко властям, поведающие им дивное явление и грозное прещение. Мы же, девящиеся свыше данному Траковице в разумлению, благоговейно вопием при благословении. Радуйся устами детей, хвалу Богови совершающая. Радуйся тайной благодати Божией юным открывающая, радуйся неверный сомнительное слышание, радуйся верных известное похвало, радуйся молния неверных устрашающая, радуйся славою чудес твоих верных смысле озаряющая, радуйся гаринского зловерия обличение, радуйся гордыни их низвенизложение, радуйся веры христианские утверждения, радуйся почитание святых икон, освящение, радуйся скорбь нашу в радость претворяющая, радуйся неусомненную надежду и нас увеселяющая, радуйся заступнице усердная, рода христианского. Радуйся, заступнице усердная, рода христианского. Сила Вышнего благодатью Богоматери умудри и укрепи Траковицу к исканию многоценного Божьего дара, и та с верою дерзающая о Господе, приступи к труду, и скрытой в земли обречь и сокровище святые иконы Богоматерни, радостно возопи к Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Аллилуйя!
благоутробное промышление новопресвященных людей града Казани, от причестные Твои иконы токи чудес источилось и владычице, слепым телесным очима зрение подавающие, омраченное душевно света богопознание и благочестие заряющие, девствующим под осенением Твоей иконы пристанище небурное дарующие, сего ради совемти, радуйся явлением иконы Твоей, я тьму лютых обстояний отгоняющая, радуйся лучами чудес всех просвещающая, радуйся слепых прозрение, радуйся мраченных смыслов просвещение, радуйся слава православия, радуйся тихое пристанище ищущих спасения, радуйся мать и целомудрия, радуйся покрови ограждения девства, радуйся, ей же ликоствует все множество верных, радуйся, я же ради рыдай демонское полчище, радуйся, христиан, вожделенная помощница, радуйся всех скорбящих радости, радуйся, заступница усердная, рода христианского, радуйся, заступница усердная, рода христианского. Бурю смятений крамолы, врагами воздвигнутую в стране нашей, утолите счащийся божественный Гермоген, Списатель чудес Твоих, Богоматерь иконы, слезно пред ней молящийся и видев, яко воинству православному щит и победный знамение Твоей иконы даровася, веру укрепляемой до конца живота своего вопияши Богу. Аллилуйя! Славные воины, откровенную преподобным Сергием, святителю Арсению тайну, яко предстательство Богоматери, суд об Отечестве нашем приложи на милость, икону Богоматерню, яко знамя победное приимше, исхитяще Матерь городов русских из рук супостат и возопите заступницы христиан. Радуйся, Мати Бога Вышнего, радуйся, яко за всех молящий Сына Твоего Христа Бога нашего. Радуйся, яко всем творящий, спасися, державный Твой покров прибегающим. Радуйся, заступница всесущих в скорбях и болезнях. Радуйся, всем молящимся сокрушенным сердцем, пречистым Твоим образом, полезная, дарующая. Радуйся, избавление зол всем невозвратно, надежду имущим на Тя. Радуйся, тихое, доброе пристанище, радуйся, скорая помощница, радуйся, готовый теплый покрове спасения, радуйся, истощающая нам неоскудные милости, радуйся, предваряющая на помощь, радуйся, избавляющая от всех бед, радуйся, заступница усердная, рода христианского. Радуйся, заступница усердная, рода христианского. Благотечная звезда, явися Твоя икона, Богоматерь, всю страну российскую обтекающая, лучами чудес своих осевающих всех блуждающих по морю страстного жития, мрак печали и мглу всяких недуг и скорбей прогоняющая и наставляющая на путь спасения с верой к Тебе притекающих и вопиющих Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Аллилуйя!
князів, цар Петр, як от святі ікони Богоматері благодатью Божою содіваються, много чудеса, приємлю в путеводительницю воинству своєму, і в день брані насвеяв щит і покров, і победив до конца врага помощью Богоматері, тем камень совершенный в основании нового царства Шеграда положи, икону же твою чудную, яко освящение, яко щит и ограждение в сердце града постави. Сего ради вопием пречисти, радуйся жилище и доме Христа Бога нашего, радуйся вместилище неизреченной Его славы, радуйся граде душевленной, присно царствующей, радуйся палата преукрашенная, радуйся радости городов и весей, радуйся, непобедимое христиан, в бедах хранилище и предградие, радуйся церкви православной похвало, радуйся скиптре царей утверждение, радуйся христолюбивого воинства помощнице, радуйся врагов одоление, радуйся от бед избавление, радуйся матерними твоими щедротами всех посещающая, радуйся, заступнице усердная рода христианского. Радуйся, заступнице усердная рода стоящий пред пречистым твоим образом архиереев сословие, цари, князи, вселюдие, монахи, мирские, проповедуй, Госпоже Богородительнице, великие твоя благодати, яко грады ограждающие, обители покрывающие, веси защищающие, и ведущий тебя воистину помощницу сильную непобедимую, со слезами приносите молитвы, да прострешь к Сыну Твоему богоносные руки за люди Твоя, еже избавите нас от всех бед и напастей, да благодарне вопием Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Сиявший Пресвящение истинное и отгнавший лесть Агаринскую во новопресвященной стране и в новом царствующем граде, светящий светом чудес и милости, притекающий ж Бог с верою по Твоей иконе цельбоносней и скорбей избавление и недуга веселение и радости всякое исполнение приемлют, вопиющий Тебе усердно, радуйся, неистощимый источниче святыни, радуйся, многотекущая реко божественной благодати, радуйся, грешный с Богом примирение, радуйся, грехов наших очищение, радуйся, благочестие наставница, радуйся, в добрых делях утверждение помощи, радуйся, добрые обеты приемлющая, радуйся, благим намерением способствующая, радуйся, злые начинания разрушающая, радуйся, вражьи козни расторгающая, радуйся, скорая человеком помощница, радуйся, милость сугубо нам подающая, радуйся, заступнице усердная рода христианского. Радуйся, заступнице усердная рода христианского. Хотящу благословенному царю исповедать и милости преблагословенная царица неба и земли, и по силе благодарственной принеси о избавлении царства Его от нашествий иноплеменных дивному храму
созданному в честь причудной иконы, победной в дар принесе, да всепамятующая по милость Богоматери, спасшей грация и царство, выно воспевают Богу благодарными усты. Аллилуйя! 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 Новому царствующему граду святая икона Твоей Богоматери, воистину явися благая Дигитрия, якоже древле в Царграде. К Тебе, бо прибегает Царь, и помощи Твоя на начало пути дел своих просящие и благодарственные приносящие моления причестную икону Твоею за избавление скорби и напасти. Тебе помощницу и заступницу крепкую ведают, тем же благодарственно вопием Ти. Радуйся, российские страны, покровие, радуйся, православие, в ней ограждение, утверждение, радуйся, несукрушимый щите цари наши, радуйся, броня их неувязимая, радуйся, косни врагов обличающая, радуйся, яко паутину их растерзающая, радуйся, нечестие обличение, радуйся, крамолых разрушение, радуйся, юных от заблуждений исправление, радуйся, старцев утешение, радуйся, душе вредных учений низложение, радуйся, душе полезных знаний дарование, радуйся, заступница усердная рода христианского, радуйся, заступница усердная рода христианского. Странно и сомнительно неверующим слышать, как от иконы Твоей токи благодати истекают, воня животное благоухая. Мы же, ведущие слову, реченному Тобою, Владычице, к первописанной иконе, с Тобою моя благодать и сила уповаем, и я по сей иконы благодать Твоя выну, тем же благоговейно предстоящей лобезаемью, поклоняемся ей, яко Тебе сами сущий честь, бо иконы на первобразной восходит, и Твоя благодать сей иконы знамени чудеса содевает всем с верою притекающим к Тебе и вопиющим Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Бывший горе к небесным взято, и земных не оставляющий Богомати священным Твоим предстательством, имя шибо матерне дерзновенье ко Христу Богу нашему, тем же утверди в мире глубоце православных житие, возвыси православных христиан и отечество наше, да величающе воспеваем Ти, радуйся невместимо во вместилище, радуйся, носила всего божества, радуйся, прозявшая класс небесный, радуйся, мир весь душепагубного глада избавшая, радуйся, выну ходатайствующий за род наш, радуйся, як много может молитва Твоя пред Сыном Твоим и Богом, радуйся, всех при нас, при кресте Сына Твоего усыновившая, радуйся, всегда матерней любовь к нам являющая, радуйся, ходатайце вечных благ, радуйся, и во временной жизни полезная нам подающая, радуйся, известное прибежище наше во все скорбных обстояниях, радуйся, неусомненное утешение в печалях, радуйся, заступница усердная,
рода христианского. Радуйся, заступнице, усердная, рода христианского. Всякого естества ангельского превыше явила есть и Пресвятая Дева, Бога бы зачала еси плотью, невместимо во всеми вместила еси в утробе Твоей, на руках носила еси носящего весь мир дланью, тем же яко честнейшую херувим и славнейшую без сравнения серафим величающийся, вопием о Тебе Богу, Аллилуйя. Вещанная, яко рыбы безгласной, видимо Тебе, Богородице, не думеет во всяк язык благохвалить Тебя по достоянию, и изумевающий ум и премирный петь Тебя, Богородице, а баче благая сущий, прими от нас архангельский глаз Тебе вопиющих, радуйся, благодатная, радуйся, яко Господь с Тобою, радуйся, благословенная в женах, радуйся, обретшая благодатью Бога, радуйся, родившая Спасителя миру, радуйся, Мать и Сына Божия, радуйся, родительница вечного Царя, радуйся, израстившая нам плод живота, радуйся, священная Духом, освященная Духом Святым, радуйся, осененная силою Всевышнего, радуйся, верная раба Господня, радуйся, яко Тебя блажат все роди, радуйся, заступница усердная, рода христианского. Радуйся, заступница усердная, рода христианского. Спаси хотящие многие от находящей зол, скорби и болезней, чудной иконы Твоей Богомати даровала еси. Ея же ради слепи презирают, хроми ходят, расслабленные восстают, беснующиеся исцеляются, земли плодоносие подается, люди от смертоносной язвы избавляются, грады и домы от огня спасаются, тем же прославляющие Бога, дающего нам таковые милости, вопием Ему усердно. Аллилуйя! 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 Если Богородице Российскому Царству, царствующим городом ограждений слава, православному воинству на враги укрепление, тем же благодарящий Тебя вопием, радуйся, прославляющий Тебя прославляющая, радуйся, ничтущий Тебя пострамляющая, радуйся, врагов устрашение, радуйся, от нашествий наплеменных избавление, радуйся, царей славу, радуйся, воинов крепости, радуйся, в дни брани забрало ограждение, радуйся, в дни мира живоносной сади увеселяющий сердца верные, радуйся, оружие его же трепещут демоны, радуйся, спасительный елей, умящающий греховные раны кающийся, радуйся, теплое наше упование, радуйся, несомненная наша надежда,
Радуйся, заступнице усердная, рода христианского. Радуйся, заступнице усердная, рода христианского. Пение хвалебное и благодарственное приносит тебе, владычице, припадающий ко святей иконе Твоей, любезно лобезающую, девлице и под державным покровом Твоим тихое, мирное иноческое житие провождающее, и возложившее на Тебя все упование, радостно вопиет, вопиют Богу. Аллилуйя! Светоприемную свящу зрим Твою честную икону, Пресвятая Владычице, табо невещественный огонь благодати Твоя восприимши, и в подобиях Ея новый возжигает светильники причастны, то яжды силы благодатные и озаряют чудесы, наставляющие на путь спасения всех вопиющих Тебе сице. Радуйся, невеста, не невестная, радуйся, Богоизбранная траковица, радуйся, мать и дева, радуйся, добрая наставница непорочного девства, радуйся, хранительница ревнующих о чистоте, радуйся, жен похвало, радуйся, дев величание, радуйся, вдов заступление, радуйся, сирот презрение, радуйся, нищей питательнице, радуйся, нагих одеяние, радуйся печальных утешение, радуйся скорбящих веселье, радуйся, заступнице усердная, рода христианского. Радуйся, заступнице усердная, рода христианского. Благодать дать и восхотевший, почитающимся с любовью Богородительнице, присущую Ти силу благодатную ставилась и во святых Твоих иконах, ибо божественная благодать, пребывающая тем иконам, знамени чудеса вынос и девает и душевных, и телесных недуг, исцеление всем с верою приходящим подает Твоими богоматерными непрестанными к Богу молитвами, а вопиющих Ему. Аллилуйя! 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 Поющая Твоя чудеса, бывшие в древние настоящие времена, хвалим Тебя, яко живоносный источник благодати, яко неистощимую реку чудес, яко бездну милости и щедрот, и все упования по Бозе, возлагающие на Тебя, и всей будущей жизни, прославляющие Тебя. Вопием, радуйся, христиане, постыдное упование, радуйся, верных, спасительное прибежище, радуйся, ненадежных, надеяние, радуйся, отчаянных, спасение, радуйся, баня, омывающая совесть, радуйся, росо, оживляющая души, радуйся, болезни, врачество, скорое и безместное, радуйся, от всех бед, быстрое избавление, радуйся, утешительница во всякой скорби, радуйся, из глубины погибели спасающая,
Радуйся, отрада в день смерти, радуйся, единая надежда и по смерти, радуйся, заступница усердная, рода христианского. Радуйся, заступница усердная, рода христианского. О Всепетая Мати, родшая всех святых святейшее Слово, прими ныне малое сие моление, и величие ради благости Твоей, и бездны щедрот Твоих, не помяни множество грехов наших, но исполни во благопрошение наше, подавающее телу здравие, души спасение, избавляющее всякие нужды и печали, и Царствие Небесного наследники, сотворяющие всех верно вопиющих Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. О Всепетая Мати, родшая всех святых святейшее Слово, прими ныне малое сие моление, и величие ради благости Твоей, и бездны щедрот Твоих, не помяни множество грехов наших, но исполни во благопрошение наше, подавающее телу здравие, души спасение, избавляющее всякие нужды и печали, и Царствие Небесного наследники, сотворяющие всех верно вопиющих Богу. Аллилуйя, аллилуйя! Аллилуйя, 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 аллилуйя. О Всепетая Мати, родшая всех святых святейшее Слово, прими ныне малое сие моление, и величие ради благости Твоей, бездны щедрот Твоих, не помяни множество грехов наших, но исполни во благопрошение наше, подавающее телу здравие, души спасение, избавляющее всякие нужды и печали, и Царствие Небесного наследники, сотворяющие всех верно вопиющих Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Ангел-предстатель послан высрещи Богородице, радуйся, егда Бог Слово воплощающееся во утробе Ея, и мы грешнее прославляющее явление чудные иконы Божественного Сына, небожественного младенца Спаса Христа, с умилением вопием благодатней. Радуйся, благоизбранная отроковица, радуйся, Мати Божия, радуйся, Царица Небесей и Земли, радуйся, Светлая Церкви Небесной земные украшения, радуйся, Ангелы Чтимая, радуйся, Певаемая Серафим, радуйся, Светлое Пророческое Сбытие, радуйся, Апостолов Похвало, радуйся, Мученическое Исповедание, радуйся, Преподобных Венче, радуйся, Праведных Веселье, радуйся, грешных упование, радуйся, заступница усердная, рода христианского. Радуйся, заступница.
помилуй имя Твое во всяком роде и роде. Слышащий, вещи, преклони ухо Твое. Помяну имя Твое. Господу помолимся. Я посвят еси, Боже наш, и во святых почивающий, и Тебе славу высылаем, Отцу и Сыну, и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Бога во святых Его, хвалите свержение силы Его. Всякое дыхание, и сподобитесь нам, слышанию святого Евангелия Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость спроси, услышим святого Евангелия, мир всем. Святого Евангелия чтение. Он мем, возьми он и восставший Мариам, иди в горнее сощание в ограде Иуда, и вниди в дом Захарии, целовай Елисавет, и бысь, як услышали завет целовайни Марино, взыграйся, младенец, в чреве ее, и исполнися Духа Святой Елисавет, и воссяки гласы пели и рече, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, и откуда мне сие да прийти Мати Господа моего ко мне, сего яко бысь глас целования Твоего во уши моей, и всеграся младенец радостями во чреве моем. И блаженна веровавшая, яко будет совершение глагола на ней от Господа, и рече Мария, величи душа моя Господа, и возрадовался Дух мой о Бозе спаси моем, яко презренно смирение рабы свои я, сего отныне блажат меня все роди, яко сотвори мне величие сильное и святое имя Его. Пребыше Мариям с нею я по 3 месяца, и возвратися в дом свой. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Пресвятая Богородице, спаси нас. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков, Пресвятая Богородице, спаси нас. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу, Пресвятая Богородице, спаси нас. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Достойно есть Якова истину, блажите Тя, Богородицу, пресноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего.
честнейшую херувим и славнейшую без сравнения серафим, без изления Бога Слово Рожшую, сущую Богородицу Тя Велича. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молимся, все услыши и помилуй. Еще молимся великим Господине Отце нашим, святейшим патриарше Кирилле, о Господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Илларионе, о Господине нашем, высокопреосвященнейшем архиепископе Гаврииле, все его Христе, братья наши. Еще молимся, благохранимой стране нашей, российской православных людях, и об Отечестве в России, о многострадальном сербском народе, о спасении его, о стране всей королевы Елизавете, правителях и воинстве ее, и о всякой христианской стране. Еще молимся Тебе, Господу Богу нашему, и аж услышите глас умоления нашего в молитве, и помилуйте рабов Твоих, иеромонаха Христостома, иерея Вячеслава, иерея Евгения, диакона Александра, Елизавета Михаила, Сергия, Екатерина, Николая, Виктора, Юлии, Марианны, Федора, младенцев Александра и Матфея, Евгения, Александры и рабов Божиих, игумена Ефрема, болящего монаха Ефрема, и Антонины, Лисы, Давида, Михаила, Виктора, Натальи, Светланы, Василия, болящих Марии, Зои, Руслана, Милана, Елены и Ольги, Елены, Арсения, болящих Петра, Любови, Ярослава, Валерия, болящих Владимира, Валентины, Светланы, Елены, Вероники, и Александра, Руслана, Милана, болящих Василия и Любови, Игоря, Андрея, Григория, Ростислава, болящих Марии, Натальи, на Валерии, Иоанна, Галины, Якова, Евгения, Любови, Татьяны, Валентины, Владимира, Ольги, Виталия, болящих Иоанна, Валерии, Галины, Якова, болящих Натальи, Любови и Виты и Ольги, болящих Татьяны, болящего Евгения, Константина и Николая, болящие Валентины, Романа, Анны, Ростислава, Дарьи, Анастасии, Евламих, Владимира, Максима, Ларисы, Михаила, Ксении, Марии, Валентины, Ольги, Виталии, Натальи, и Романа, Ирины, болящие, Елены, Владимира, болящие, Георгия, Валерия, Людмилы, Веры, Нины, Кристины, Андрея, Натальи, Эмилии, Анны, Валяши, Лилианы, Василисы, Натальи, Натальи, путешествующие Ирины с Николаем, Сергия и Екатерины, и Галины, Татьяны, Владимира, Евгении, Анастасии, Антонины, Михаила, Надежды, Анны, Павла и рабу Божиих, Иоанна, Лиди, Игоря, Ксении, Владислава, Вики, Давида, Виталия, Татьяны, Александра, Марии, Надежды, Веры, Григория, Григория, Ольги, Натальи, Елены, Валентины, Богдана, Натальи, Алексея, Анны, Романа, Максима, Татьяны, Юлии, Боляши, Вячеславы, Людмилы, Сергия, Елены, Лидии, Анны, Максима, Сергия, Владимира, Варвары, Романа, Андрея, Михаила, Елены, Зинаида, Антонины, Екатерины, Марины, Георгия, Веры, Боляши, Боляши, Симонаха, Феодосия, и Евгения, Светланы, Софии, и архиепископа Артемия, епископа Георгия, Владимира Боляши, Мирьяны, Любомира, Майя, Весны, Драгицы, Георгия, Михаила, Александра, Виктора, Бельяны, Драгона, Весны, Боляши, Небойша, и Лилии, Боляши, Славойки, и Любящий Богдана, Невенки, Александра, Живка, Мария, Василия, Ведра, Лилиана, Ильяна, Ясмины, Милинки, и Ирман, Ира, Диакона, Давида, Диана, Светланы, Тамары, Зоры, Николая, Анны, Анны, Драгицы, Владимира, Владимира, Драгослава, Снежины, Милки, Георгия, Брайко, Боляша, Милана и Мира,
и Сандры предрада, и Маркодра, и Давдавора, и Болящего Бранко, Георгия Веселинки, Кирилла Петра Леонида Болящего, Бориса Ангелина и Ильи, и Марии Софии Анны, Евы Мирона, Натальи Мирьяны, Софии Варфоломая, Варфоломея Болящему, игумени Моисеи, игумени Леонии, архиепископа Феодосия, архимандрита Алексея, игумени Анны, игумени Моисея, протерея Георгия Николая, и Ричарда, игумени Анна, и Екатерины Самуила, Антония Славомира, Мариамны, Эмми и Улии, Антонии, Ангесы, и Михаила Болящих, Марии и Дмитрия, и Валерии, Юлианы, Ноэля, и Ольги, Андрея, Светланы, Александра, Ирины, Кирилла, Владимира, Владислава, Елены, Раисы, Анатолия, Болящей, Валентина, Елены, Анны, Николая, и Болящих, Ольги, Мартина, Дарьи, Ольги, Валентина, Болящей, Бориса, и Елены Марии, Болящего Дмитрия, Вадима, Галина, Елены Меденидии, Николая Болящего Валентина, Лидии, Светланы, Натальи, Сосей, Нины, Болящей Далаиды, Николая Болящей Зорицы, Светина, Александра Живорада, Драгицы, Стефана, Екатерины, Болящего Бранка, Веселинки, Болящего Данила, Андрея, Ядранки, Слободанки, Болящего Бранка, Радослава, Ирены, Сифаны, Иоанна, Боляши, Георгия, Изорицы, Данила, Мирьяны, Владимира, Милинки, Ядранки, Элки, Веселинки, Болящих, Йована, и Ксении, Анны, Душина, Лео, и Иесы, Бранко, и Анды, Славойка, Стана, и Станица, Драгона, Любиша, Лильяна, и Александра, Слободана, Драгина, Насасенина, Ливеры, и Дуриана, и Розы, Предграда, Предрага, Снежаны, из Орги и Кадмилы, Мирьяны, Александра, Драги, Цимилиана, и Елены, Перво, Невены, и Богдана, Эллы, Элхи, Драгона, Вильяна, и Нады, и Романа, Ксения, Валентина, Галина, Юлия, Ирина, Игоря, Александра, Болящий, Раиси, Мария, Анатолия, и Галина, Екатерины, Андрея Якова, Михаила, Лидии, Нины, Зинаиды, Кристины, Марии, Григория, Галины, Виктора, Андрея, Василия, Марии, Лидии, Ирины, Виктора, Михаила, Болящего, Анатолия, Елены, Павла, Болящих, Елизаветы, Инока, Василия, Любови, Алексея, Наталья, и Алексея, Александра, Игоря, Ярослава, Евгения, Ирины, Любови, Веры, Нины, Александра, Владимира, Сергия, Ксении, Ирины, Артений, Зинаиды, Владимира, Натальи, Леонида, Максима, Николая, Александра, Алексея, Татьяны, Валентины, Болящего, Алексея, Ольги, Галина и Ксении, Болящего, Андрея, Мария, Александра, Николая, Ирины и Ксении, Романа, Ирины, Романа, Софии, Софии, Давида, Стефана, Любови, Джека, Екатерины, Павла, Елена, Елена, Дмитрия, Александра, Любови, Юлии, Надежды, Адама, Нины, Марка, Владимира, Михаила, Елены, Иоанна, Иоанна, Данила, Елизаветы, Елизаветы, Боляши, Дмитрия, Тарасия, Елены, Меркурия, и Самуила, Марии, Елены, Алены, и Драгимир, Драгима, Георгия, Михаила, Николая, Людмила, Иоанна, Раисы, Болящего, и отца Феодосия, и Николая, и всех все предстоящих и молящихся, все с именами поминаемых, благодатью щедротами Твоими, исполнитесь опрошение их, и простите им все согрешения, вольное и невольное. Благоприятным же быть и мольбами милости пред престолом владычества Твоего, и покрыть их от враг видимых и невидимых, всякие напасти, беды, скорби, недугов избавите, и подайте здравие с догоденствием рцем все, Господи, услыши и помилуй. Врачу души теле, с умилением сердца сокрушенным, тебе припадами стенящего пьемти, исцели болезнь, врачу и страсти души теле с болящих рабов твоих, и болящий гумени Моисея, и болящего Бориса, болящего Даниила, болящие Ольги, болящих,
Петра, Сусанны, Марии Николая, Марии Николая, Веры и Веры, Ольги и Ольги, болящих Николая, Валентины и Александры, и Анны и Маргариты, и болящих Андрея и Андрея, Христофора, Евгения и Евгении, и болящие Евгении, и болящих Владимира и Андрея, и болящих Григория и Ирины, и болящего и отца Феодосия, болящих Дмитрия, Тараси, Елены, Анатолия, Елены, Елизаветы и Йованы, Ксении, Лио, Бранки, Георгия, Зорицы, Данила, Мирьяны и Милинки и Славойки, Зорицы, Даниила, Дань Дмитрия, Валентина, Аделаиды, Дианы и Николая, и Бориса, и Раисы, Валентины, Милана, и Зорицы, Небойша, и Ирис, и монаха Феодосия, Вячеслава, и Людмилы, Георгия, Валерия, Лилианы, и Василисы, и Леонида, Валентины, и Татьяны, Евгения, Натальи и Любови, Иоанна, Валерия, Галины, Якова, и Натальи, Валерия, Иоанна, Галины, Якова, Евгения, Любови, Татьяны, Валентины, Владимира, Ольги, и Натальи, и Владимира, Галины, Валентины, Светланы, Елены, Вероники, и Галины, Татьяны, Нины, Елизаветы, Елизаветы, Екатерина, Николая, Василия, Любови, Марии, Изои, Руслана, Милана, Елены, Ольги, Петра, Любови, Ярослава, Валерия, и болящей Траковицы Марии, болящей младенца Эмилии, и болящей Софии, и болящей Галины, болящей Зинаиды, болящего Тарасия, и прости, мяко благостей, вся прегрешение вольное, невольное, и скоро воздвигнет от раболезни. Молимся, услыши, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Услышанный Божий, Спасителю наш, упование все концы в земле, суще в море далече. И милости в милости буди, Владыка, грестех наших и помилуй ны. Милости в бой человека любец Бог еси, и Тебе славу высылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Ко Пресвятей Владычице Деве Богородице помолимся. Пресвятая Богородице, спаси. О Пресвятая Госпоже Владычице Богородице, со страхом, верой, любовью, припадающей пред честной иконы Твоею, молим Тебя, не отврати лица Твоего, прибегающих к Тебе, умоли милосердие Мати Сына Твоего, Бога нашего, Господа Иисуса Христа, да сохранить мирную страну нашу, Церковь свою святую, да непозыблемо соблюдет от неверия, ереси и раскола, неимому бы иные помощи, неимому иные надежды. Разве Тебе, Пречистая Дева, Ты си всесильная христиан, помощница и заступница, избави всех с верою Тебе, молящихся от падений греховных, от навета злых человек, от всяких искушений, скорбей, бед и от напрасной смерти. Даруй нам дух сокрушения, смирение сердца, чистоту помышлений, исправление греховной жизни и оставление прегрешений. Да всеблагодарне воспевающе величие Твоя, сподобимся небесного Царствия и тама со всеми святыми, прославим пречестное великолепо имя Отца и Сына и Святого Духа. Величаем,
свято, я Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Воскреси из мертвых, Христос, истинный Бог наш, молитвами причисти Своя Матери, и все святых помилуйте и спасет нас. Яко благи человека любим.